Ребята, всем привет! Всем доброе утро! У нас сегодня последний завтрак в этом отеле, поэтому мы собираемся идти кушать. Ну что мы будем кушать? Всем приятного аппетита! Приятного аппетита! Ребята, мы уже собираемся выезжать. Хотим поблагодарить этот номер за то, что мы в нем прожили шесть ночей, да? Да. А сейчас мы собираемся присесть на дорожку. Давайте. Так, по старшинству первый папа, теперь мама, теперь Настуська. Куда едем? Сегодня мы едем в Малагу. Сегодня у нас запись консульства Малоги, украинское консульство в Малаге. У нас сегодня там запись. Мы будем делать паспорт для Анастасийки. Это этот как? Заграничный, да? Нет. Угу. Не хочу вставать. Давай-давай. Ты первая. У нас сегодня встанет, мы не поедем. Первая. Мама и папа. И погнали! Пока-пока. Ребята, мы уже в машине. Нам ехать э, полчаса до консульства. И за это время я бы хотела немножко рассказать, поделиться своими впечатлениями по поводу нашего отдыха. Значит, первое, что нам повезло, хочу вам сказать сразу, это с парковкой. Потому что найти парковку тут немножко проблематично. Парковка от самого отеля стоит недешево. В будние дни 15, не, наоборот, нет, <как> Там, независимо от будних дней. Да, если до 6 дней, то 15 евро за сутки. Если после 6 дней, 12 евро за сутки. Значит, это первый момент. Море. Море мне понравилось. Море было, ну, конечно, нам попались и волны, и штиль. Песочек смешанный с галькой. В тапочках очень хорошо. Водичка тоже чистая, немножко прохладная, но терпимая. Отель. Отель у нас был четырехзвездочный. Сам отель неплохой. То есть как бы все услуги соответствуют четырем звездам. Номера. Ну, я бы не сказала, что это 4 звезды. Номер немножко, конечно, не дотягивает до четверочки. Я бы ему поставила, наверное, троечку, да? Да, номер, да, но сама гостиница... Сам гости. Гостиница, да, гостиница хорошая. Уборка номеров каждый день. Завтраки. Ну, честно вам сказать, вот сегодня уже завтраки поднадоели. Да, живче, потому да. что каждый день плюс минус одно и то же, ну там меняются пара вещи, пара Тархия, парочку, кардошка, да, там парочку продуктов меняются, но в основном все плюс минус одно и то же. Что еще? Цены в кафешках, но если брать кафешки на берегу моря, то цены немножко кусучие. мы вы могли увидеть вчера нашем блоге, что мы сидели, вот допустим, я заказала кальмар, да, это блюдо было достаточно крутое, М -м -м, Настя заказала креветки и так далее, в сумме нам это вышло 80 евро. Ну, то есть, как бы для одного раза покушать, да, но не каждый день. Что еще можем сказать? Природа классная. А, еще один момент, который мы тут заметили, <связываю> но должны <связываю> его озвучить. То есть, э, oh. город Торе славится своей открытостью для всех, скажем так. Тут часто встречаются люди нетрадиционной ориентации, поэтому есть даже специальные пляжи, специальные кафешки с вывесками разноцветных oh, разноцветных флагов. Wow, <с một>. Поэтому этот момент мы тоже заметили. Что еще? Есть еще что-то? Желание, ну, в, общем, в общем, можно как бы все суммировать. Атмосфера прикольная, ну, в смысле, ты чувствуешь, что ты реально где-то на отпуске, то есть ты в гостинице там. Ну, блин. Море, пляж. Единственное, да, я бы что рекомендовал, это идете на пляж, берете с собой. Ну, там что-то, да, лучше. Да, заранее купить в той же Меркадоне, а, в каком-то... За пару метров там до этого пляжа, лед все или будет вода. Второе, все-таки, когда планировать заранее, это мы уже там за, за сколько, за две недели, за три недели, да, наверное, запланировали. За да. месяц, может. То есть раньше бронируйте, все-таки решает тема первая линия или вторая. Вроде нам и недалеко было по, да. по, метра, по метражу, да, но... Вот эти сборы, постоянные да, сборы на пляж, зайти в машину, взять э, лежаки, взять Да э, нам хорошо, золотики. что у нас машина по пути была и вообще машина, так, со стульями, с этими ходить постоянно в номер. Ну, кто там побогаче может, конечно, арендовать себе лежак каждый день. Это там, по-моему, 8 евро. 8 евро, да. 8 евро в день. Но нас еще спасал лифт. лифт. Так как у нас отель находился наверху, а морюшка внизу, то рядышком, совсем рядом возле нашей гостиницы был асценсор, был лифт, который опускался на нижнюю точку. И там буквально нужно было пройти. Ну, не знаю, метров 200, наверное, да? Угу. Uh -huh. Так что вот так. Крокодилий парк рекомендую. Да, крокодилий парк супер. Нам понравился. Кафешка VIP тоже классно. Первый день мы когда попали туда кушали. И Лос Пескадорес Лая тоже это последняя кафешка, в которой мы были, где я заказала. Там чуть-чуть цены кусучи, но вкусно. Также мы Бориса не рекомендую Борька, где мы были. Борька, Борька, Боревич, Ой, куда? Мне надо было ехать. Не понимаю я. Не туда заехали, но ничего. не туда. Не знаю. Вот, что еще хотели мы сказать? Еще мы дважды ужинали в кафе. Называется Бьянка. Бьянка Паста или Арт, то арте, арте Бьянка. точно. Это итальянский ресторанчик. Там много итальянских блюд, пицца, да. Паста. Вкусно. Много очень людей. То есть мы даже ожидали буквально там, не знаю, минут 15. Мы ждали, сидели в очереди, за нас записали по списку. И мы ожидали, когда будет, придет наша очередь. Но вкусно. Марине там салаты зашли. Она бы одними салатами питалась. Да, я вчера такой вкусный бурату кушала. Ну, наверное, на этом пока что все. Мы сели в машину и поняли, налево. что долго не слушали нашу любимую Через музыку. Метров. А второе, мы, ну я за владение, за время владения этой машиной, она так долго не стояла. Без движения. Без движения, да, она постоянно движется есть маленький мандраж перед посольством этим Консульство. консульством разницы не понимаю вообще ну короче сейчас сделаем дела и потом будем решать что делать дальше какое настроение поднятое значит продолжение а опущенное значит не продолжение ребята мы уже в Малаге и сейчас приближаемся к консульству Yeah. Mm -hmm. Ребята, мы вышли с консульства, подали мы документы, немножко было волнительно. Единственный момент, который мне хочу поделиться с вами, что когда ты сидишь там, ты постоянно в каком-то напряжении, ждешь какого-то подбоха. Но на самом деле у нас приняли документы без проблем, нам даже нас приняли фотографию, нам сказали, что кто вам делал такую фотографию? Где вы делали ее? Я говорю, в Севилье. Передайте тому человеку, который сделал эту фотографию, что он сделал лучшую фотографию во всей Испании. Так что респект нашему фотографу. Значит, подали мы документы. Теперь нам нужно ожидать от трех месяцев. Нам выдали специальную бумажку с кодом. Мы заплатили 37 евро сбора, за оформление самого паспорта. И теперь единственное, что нам предстоит, это ожидать. Потом необходимо брать опять ситу, ехать опять в консульство и забирать паспорт. Ребята, мы тут зашли в кафешку, а вышли из и решили остановиться перекусить. Я заказала себе салат с сальмоном, с рыбкой красной. Настена заказала себе сосиски с картошечкой, да? Картошка. А Саша у нас заказал мяско, да? Пернера, говядина с картошкой. Мы будем кушать. Всем приятного аппетита! Настюшка дала сосиску, да, собаке? И она теперь рада? Теперь нюхает тут все. Все, ушла. Ну уж нет. Посмотреть, как тут происходит купание. Вот такой пляж в Малаге, да? Это, что, наверное, центральный какой-то пляж или что? А вот эти горы мы видели с нашего термина. Да. Что, а что, мы не будем же ноги мочить, правильно? Песок у такая ракушняк. Мы все еще находимся в Малаге, идем сейчас забирать машину. В Малаге какая-то погода такая сейчас очень душно ходишь сразу как будто весь мокрый и дымка какая-то над морем стоит. Проходим сейчас, что это, колизей, что это? Маэстранс. Это... Там, где баки и баки дерутся. Наверху там есть площадка возле консульства недалеко. Ну, консульство. Так, разбираемся, как платить стоянку возле консульства. Это тикет, наверное, я думаю, сюда. Забирайте. И что это значит? Короче, нам объяснили спуститься на минус первый этаж. Там не будет не первый. на первый этаж. А это нулевой? Это минус первый? Да? Нет, это первый этаж. Ладно, а, короче. Да. Лантауна, да. И тут работник нам должен, ну, типа, вживую. Мы должны оплатить, наверное, я так понимаю. Да. Подождите. 7 евро. На, ну, деньгами заплатим. Или тут нельзя. Вон, снизу. Сдачу сейчас еще не Что там пишет? Эспера, пор Рекоха су тикет. Все. Все. Мы уже в машине и собираемся выдвигаться домой. Мы подошли к пляжу, посмотрели на пляж. Но у нас пляж ничем не впечатлил. Вот. И Анастасийка уже играет в полную планшете. И мы едем домой. размяться сходить в туалет может быть мороженое купить вышли с машиной сразу нас приветствует жарень горячая такая прям 39 градусов и мы можем понять что мы дома нам осталось 50 километров домой но это жарко вот мы въезжаем в наш город Севилья, Как-то тут пасмурно, но горячо на улице. Ну вот так, это наша, скажем так, основная автомагистраль. Ребята, мы уже дома. Мы уже приняли душ. Все и я, и Саша, и Настюшка. Настюшка уже у нас опять играет. Да? Да. Расскажи, во что ты играешь? Брук Хевен. Брук Хевен, это что за игра такая? Это дочки матери, типа только это только как... В Роблоксе, да? Да. Ясно. А сейчас я вам еще кое-кого покажу. Кто же это будет? Кто это у нас тут такой? Боже, сколько тебя уже не было во влогах, да? Сколько тебя не было? Все соскучились за тобой. Лаки, ставьте лайк. Лаки наш соскучился за нами, мяукает, ходит. И это на него, кстати, не очень похоже, потому что он не особо любит ласки, всякие такие штучки, но ходит и мяукает. Ребята, мы уже сели ужинать, у нас сегодня... Лаки, что такое? Ты рада, ты что? У нас сегодня экспресс-ужин. Мы заехали в Меркадону и купили вот такие ребрышки. Да! Да, я буду кушать суп спаржевый. А Саша с Настей ребрышки и такие перекусы. Сырок разные. А что это белый? Это, ну, это жирок. Лучше. Так что мы будем кушать. Мы всем желаем приятного аппетита, кто кушает. И уже, наверное, будем мы этот... Заканчивать. Так, заканчивать, ложиться, отдыхать. Да, потому что сегодняшний день после дороги все равно нас немного вымотал. Но ничего, завтра новый день с новыми силами. И еще думаю, что мне делают другой канал? Ну, который вот я буду играть. Сделаем, сделаем. Ребятки, всем спокойной ночи. Всем Подписывайтесь спасибо. на наш канал, как всегда. Ставьте лайки. И всем нажимайте на колокольчик. колокольчик комментируйте что комментари... нравится пишите комментарии. И всем пока-пока. Пока-пока.